делаешь? Ты кто? Я заключенный в его камере. Только что меня заключили, а ты тут что, давно? Да. Так, ну ладно. Я тебя открою, ты тут пока что посиди, спрячься за стулом. Он тебя за стулом не увидит. Честное слово тебе даю. А если он зайдет ко мне в комнату и заметит, что меня нет? Тогда посиди в комнате, мы потом с тобой вместе сбежим. О нет, он идет сюда! Прячься! Спрячься за дверью! Спрячься за дверью! А я сделаю вид, что как будто бы он меня не открывал. Ага. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Фух, пронесло. Он ушел. Ты, я и с тобой одна компания. Так что... Так, мы в команде, хорошо? Так, надо найти ключ. Да, хорошо. Я открою этот счетчик и выключится электричество. Что же нам делать? Прячься! Блин, как же надоел этот шум, когда он прекратится? Поспать нормально не даю. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто уронил таз? Решила в прятки поиграть? М? Ты кто? Прячься! Спрячься за дверью. Нет, я спрячу. Хорошо. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Он ушел. Сейчас я... Так, О, смотри, ключ. я этим ключом тебя открыл. А тут какой-то пароль. Тут цифра 8. Давай еще. Может быть, это от кода? Смотри, вот 9 вон там. Ой. Так, Где еще? 8. Так. Прячься. Нужно вернуть нас на место, чтобы он не подумал, что я выходил. Чьи это шаги? А? Так, погоди-ка. Что? Почему я в клетке? Здесь не так.
Что? Вроде все на месте. Я в клетке. Он ушел. Скорее всего, он не заметит, что таз был. Что я таз. Смотри. Он принес ключ. И забыл его. Так, стоп. 6. Там была цифра 6. Хорошо. Так, стоп, тут 3 цифры. Попробуй вписать Давай код. Откроем с помощью ключа. Попробуй вписать код. 8, 9, 6. Пип-пип-пип-пип! Прячься! Я спрячусь за дверь. Где свет? Пока он меня не заметит, я пойду спрячусь. Хочешь в прятки поиграть, да? Давай прячься сюда, быстрей. Прятки поиграть, да? Быстрее, забираем ключ. Так, надо собрать. Цинь. Так, стоп. Надо через него перелезть. Бежим!